когда люди расстаются, наверное, это больно, но можно поблагодарить другого. Например, так. Благодарю тебя за необычность встреч, за тихое молчание и нежность. Благодарю за то, что не сберечь, за синюю дорогу в неизбежность. Благодарю за неумелость фраз, за ветреную сладость поцелуя, за то, что в жизни только раз, и не споют над нами аллилуйя. Благодарю за этот звездопад, за терпкое вино и свечи. Никто ни в чем не виноват. Благодарю тебя за этот вечер. Благодарю тебя, неоновых огней, поспешная зажжется вереница. Благодарю тебя за лунный свод теней, за то, что ничего не повторится. Благодарю тебя, фальшивит певчий дрозд. Благодарю тебя за эту строчку. Благодарю тебя за сад из желтых роз. И с благодарностью я ставлю точку. Любите и будьте счастливыми!